А так, когда ты по свистку, по знаку, став на растоптанном снегу, готовясь броситься в атаку, винтовку скинул на бегу. Какой уютной показалась тебе холодная земля, как все на ней запоминалось, примерши стебель ковыля, едва заметные пригорки, разрывов дымные следы, щепоть рассыпанной махорки и льдинки пролитой воды. Казалось, чтобы оторваться рук мало, надо два крыла. Казалось, если лечь, остаться, земля бы крепостью была. Ты этим мыслям жадно верил, секунду с четвертью пока. Ты сам длину им не отмерил, длиной уродного свистка. Когда осёкся, звук короткий, ты в тот неуловимый миг уже тяжелой походкой бежал по снегу напрямик. Осталась только сила ветра и грузный шаг по целине. И те последних 30 метров, где жизнь со смертью наравне.